Я спокойно лежал на кровати, которая стояла на втором этаже моей дачи. Я почти уснул, как вдруг я услышал звуки шагов на первом этаже. Они мы тихие, но так как у меня на даче были скрипучие полы, я все хорошо слышал. Поначалу я думал, что мне показалось, но когда я уже окончательно проснулся, я понял, что мне не показалось. Но кто это мог быть, я же один на даче. Но как оказалось, не один, ведь потом эти шаги приблизились к лестнице на второй этаже. Тогда я так сильно испугался, что даже перестал дышать, но когда я услышал звук поднимания по скрипучей лестнице, я понял, что надо действовать. Я побежал к двери и закрыл ее. Но дверь была деревянной и не могла закрыться на ключ или защелку, поэтому мне пришлось ее держать. Когда оно поднялось по лестнице и ударило по двери, я понял, насколько я слаб по сравнению с ним. Дверь моментом открылась, и я отлетел. И не Тимоно был мой дед, но проблема была в том, что мой дед умер 2 года назад на этой даче. Он мне сказал: не открывай дверь, и на моих глазах испарился. Я уже почти успокоился, как вдруг услышал стук во входную дверь дачи.